большой радио. Идем делать костерчик. Дома сидеть скучно. Берем с собой крузер и едем на нем. Бензин дорогой, надо экономить на жизни. Пивко только купим, чтобы скучно не было сидеть там. Так, мы выходим. Сейчас доедем до моста, до поезда, перелезем мост на ту сторону и потом поедем костерчик делать. Возьмет некоторое время. Вот машины загрязняют воздух своими газами, бензином. А у меня ничего не выходит, никаких выхлопов, понимаете? Вот так вот. Погодка, конечно, не очень прикольная. Как бы прикольно, но может быть дождь, тогда будет не прикольно. Нельзя знать. А так все нормально. Вот мы уже почти приехали. Перешли на вторую половину. Полулесок, так называемый, мое местечко. Что за лужа здесь? Что за прикол? Черт возьми. Как обходить теперь? Перепрыгнул я ту лужу. Сейчас будет рок-н-ролл. Вечно эти датичные ходят в тех местах, где не надо. О, сейчас вода от дождя начала идти, раньше не было. Шел дождь, сильный ливень, и наполнилась. Канал наполнился водой, понимаешь. А летом опять потом высохнет. Мы буквально добрались до точки. Только тут есть мостик такой, понимаешь, и спуск. Потом начнется пыль и грязюка, а мне это не очень хорошо. У меня же крузер, колесики, понимаете, подшипнички. Я же не на машине еду или на велосипеде. Люди просто живут. Вот, наполнился канал водой. Такой мост. Спрыгнуть вниз головой туда. От проблем своих. Короче, спуск. Бля, я там дальше не проеду, наверное. Там лужа. Да. Черт, вот грязь, а. Ай. Прошли мы грязюку, короче. Немножко запыскался вроде. Опять люди там ходят, гуляют. Ай. Мое место. Нечего им ходить, они должны дома сидеть
и Тору читать, потому что это смысл их не всей жизни, понимаете? Учить книжку, а не развиваться самому в этом мире. Ай. Надеюсь, что дровишки сухие есть, потому что мне нужно костерчик сделать, погреться. Вот мое место королевское, только я здесь сижу. Мне дозволено здесь сидеть, и когда полиция приезжает меня проверять, то все нормально, потому что им нечего сказать мне, потому что я король этого места. Так, посмотрим, что здесь происходит. Что за диван обосранный, оборванный? Ничего не понятно. Кто-то спит, что ли? Так, я пришел, потому что я увидел, здесь для меня есть доски хорошие. Нормально. Так, позыркаем, что тут есть. Пришел костер сделать, посидеть сам собой, а тут приехали свадьбу снимают, тут, понимаешь ли, с дронами. Ай, фотографы чертовы. Сделал костерчик, но люди мешают мне. Свадьбу снимаю еще, блядь. Попросили меня сейчас сфоткаться с костром. И снял их оператор на стабилизаторе тоже. Костер горит. Костер горит, косячок тоже горит. Только вот дождик непонятно, то идет, то не идет. Опасно, опасно. Так тут уже такая мокрая и грязная. Не хватало, чтобы еще хуже было. Ну все, они уже свою свадьбу отснимали, пусть уже уезжают. Дадут мне спокойно посидеть, понимаешь? Ну чё, как я вам лавку сделал? Сидеть вот. Как в деревнице у бабушки в Беларуси. Все продвинуто. И ездишь, и сидишь. Крузер, шо. Костер костром, а закат закатом. Давайте посмотрим на закат, я подумал. Вот я здесь припрятал крузер и пивко, чтоб не украли. А мы пойдем позыркаем, что происходит с говнотечкой и с красивым закатом. Что за лужи? Вот речка Говнотечка. Он на мосту орет, кто там. Такие дела, короче. Сейчас упаду в эту речку и все. И закончится видео. Такая хрень, что пополнела от дождя. Закат завтрашнего дня. И лужа такая зеленая. Смех и грех. Костерчик. Что мы не затух. Так, ставим нашу лавочку на место. Вот так. Садимся. Да, господа, я, конечно, все понимаю, но вот что это за хрень такая, понимаете, колючка? Это что это за фигня такая? Дикобраз какой-то. Здесь еще немножко тоже. Так, надо костерчик подрулить. Ай, ну елки-палки. Сейчас пошел, вспомнил, где пиво. Ну, забыл, думаю, где пиво. Вот пошел посмотреть, оно не стоит, а лежит. Наверное, пролилось. Я колхозник. Что-то я в последнее время каждый раз проливаю пиво. Ну. Жалко, это же деньги, что. Погодочка. Не погодочка, конечно. Такая интересненькая. Воздух дует, прохладно. Как будто
кажется, что-то будет скоро. Костерчик разгорелся, посмотрите как. Ха, прикольненько. Ку-ку, это я. Посмотрите, посмотрите и обратите внимание, как я ровно положил дровишки. Не абы как, а ровненько, плотненько. Профессионально. Про. Вот так надо делать, понимаете? Ку-ку, вы еще не заснули? А костерчик еще курыщет. Как видите, не закончилось у него топливо. А? Вот технология. Смотрите, какая кочегарка пошла. Затрещало все прям. Мы еще пока сидим здесь на точке и ждем приключений. Вот все, дожгли мы костер до конца. Теперь можно шевелиться обратно. Главное смотреть, где ехать. Сейчас на луже будет, ни хрена не видно. Посмотрим. Ну, грязюка здесь, конечно, охренеть просто. Я обошел ее, как можно только обойти. Засрать себе в кроссовки. Так. Нам надо перейти на ту сторону, перейти мост. На тот бережок, можно так сказать. Надо попробовать съехать. Просто не видно, главное никого не убить. Вдруг будут люди. Черт, это... опасно. Теперь гоним своим ходом. Черт, опять лучше обходить нам. Небольшой прикольный спуск. И вот по грязи проехал. Приехали. Что свет не горит? Странно. Здесь обычно свет горит. Да. Мы уже в городе, понимаешь, въехали. Так. И бикают, и нервы тратят. Кому это надо, а? Вот. Все, с вами был Большой Родион. Ставьте лайки, дизлайки и отписку.